Пацаны, я снова с вами. Вот этот самый крутой лес. Вон тот рукожоп что-то уронил. Ну, короче, вот. Я буду снимать, как мы идем по этому лесу. Потом я сниму костерок и все остальное. Кстати, посоветую вам, если вы любите монтажиру, ну, картинки всякие, то советую вам канал Найса. Он делает очень хорошие видео. Очень вам советую, я тоже на него подписан. Да. Вот этот лес. Красивый, да? Хотели побывать в этом городском лесе? Ой, не городском, деревенском. Городские люди, да? Ну, городские у меня. Хотя у меня только один подписчик. Просто дача. Ага. А сейчас у этого известного ютубера, конечно, он здесь вообще живет. Нет, он здесь живет. Нет, у меня здесь дача. А у меня здесь дача. Не верьте ему. В кавычках. У меня здесь дача, я живу в городе. А, сейчас. Да. Придумала мной в городе, да? Кажется, такой красивый лес. Ты где живешь? В Коврове. Ну вот, а адрес у тебя какой? Свет Ленина, дом 5. Вот, знаете, квартира 12, что ли? Да. Пацаны, короче, она по-любому не снимет свою квартиру. Я вам сниму еще. Короче, я выложу скоро видео с моей кошкой. Мама, идем блог. Короче, здесь все офигенно. Телефон разобьют. Красиво, да? В общем, мы здесь одни, короче. Здесь одни конфеты валяются, так что мы здесь одни. Пацаны, это уже, ну, как бы сказать, вторая уже серия. Но мы пока видели все. Если что-то будет интересное, то я опять сниму. А пока я удаляюсь. Ну, как, ну, прям, ну, А пока. Пока, да, пока. Потом я еще сниму костерок, все остальное. Ладно, всем пока, я вам сниму что-нибудь еще.